Бо революція триває. Ми беремо лише сміття. лише сміття, Все решта, що потрібно для війни, залишається. Зупиняємося, виносимо мусор до машини. Давайте, комой діван, щоб не запачкати. Є слово прибирати. Прибирається у хаті. Чому це трактували як розбирати, я не можу зрозуміти. Я б хотів знайти того, хто тобто, перший це ляпнув. А, а, ти... а, ти... а Часина барикади дивіться, як вона зараз будується, новенька, ну, гарна барикада. От тут От. От, буде барикад. Звісно, тут ми, ми це не, не чіпаємо. Ми забираємо мусор. П'ятий канал. Это, это вы дали первую информацию, чтобы баррикаду правый сектор разбирает. Мы не давали информацию. Именно у вас в интернете я нашел, что вы сказали. У нас было написано, что правый сектор убирает, не убирает, а пробирает Майдан. Девушка, будет. вот я с правого сектора, как бы ребята. Так какая которая информация спустила? появилась на заграничный На ну, пятом канале. Не было пятого. кто начинает? Нет Откуда это такое... Мы знаем? Так вы ждали ну, что что я, что я, я ее дала Я не Надо думать, что говорить. А нам в інтернеті не роботи. Будемо ми тут з шлангу пробувати відмивати, потім надію поставимо квіти вазони і будемо в тракторі тримати, тримати. Де кидаєте аби як? Викладайте тут фактично другу барикаду. Ось викладайте гарно, не скидайте на одну кучу. все вот делаем правильно. Мы убираем мусор. Здесь синдром бывает. Так, машина против просто перегору. Куча мусора. Понимаешь, как это надо убрать. Нужно. Ну, свои друзья меня знают. Я вас, вас отсюда вытаскивал, Ганя. Понимаешь? Своими руками. Алло, Борат, микрофон, баррикады разбирали. Да, для нас выстреливалось Только одну баррикаду, ненужную. Сейчас мы будем говорить. Сэйди, все, на рамках. Так, нет, только что на баррикаду, Женщина, Женщина, эти не да. ложились. Если вы видели, то с той стороны, сто да, практически все палатки в отличной территории полбегали, поскапывали, посадили на точки уже там. И там полная чистота. Тут ребята привели Коломойское, сегодня привела в порядок все палатки. Но есть места, где мы просто, особенно там, где проходили конкретно военные действия, они просто в ужасном состоянии. Иди сюда! мы убираем мусор и то, что э, фактически не нужно. Внешние баррикады – это оборонительные баррикады, за которые люди стоят. Здесь эта баррикада, она состоит в основном из мусора. Ее цель, как таковая на сегодняшний день, уже не имеет смысла. Да? И это самый центр Майдана, на котором должен быть в первую очередь порядок. Я вот только что объяснял, что мы готовимся к большому связи. Друг, я хочу, Я такой же, как ты, точно так же воевал. Давайте не будешь прикрыти маргинальничать, понимаешь? А он стоит, иди сюда, брат. Ты сказал на культуре, вот все здесь ты сказал, все. Да, блядь, а я культуре, эти не разбирай. Ну, ребят. Я задаю вопрос.

Покажи, как это делать, потому что они стоят, да я знаю. А я знаю, а я знаю больше, у меня пацаны с ночи все, он им лопаты в руки раздает. вот за! лопату и помог. Потому что я тебя вижу только, когда идет дерибан, да, ну, эти пролеи. Начинается, да, Понял? Когда надо что-то делать, я тебя не, не видно. Только собирается рада, ты уже тут как тут. Только комендант нужен, ты уже появляешься. Хорошо, хорошо. А когда что-то какой-то идет, видишь, тебя никогда не мат. Я тебе говорю, лопату взял. <релизу> и и Пап. Ты мне скажи, ты прибираешь мой Я его не буду убирать. Убирай, Что ты ходишь? Люди в курсе, понял? Я хожу, Я говорю, люди в курсе, взял лопату и показал, как это делать Я тебя слышать не хочу, понял? А в натуре возьми лопату, уже это Тебе шо, падлую лопату блядь. Я говорю, тебе шо, неприемлемо лопатой помахать? Шестерок. Убирай давай, диксика. Я таких как да, ты буду консать. Чекай, Чикай, пришли залетим, покажу. Что да, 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 ты мне ну, поликайшь лопату в руки убирать стал? Ты чуешь мне? Да, да. Ты хочешь, чтобы хоче, он тебя сейчас переломал? Мы, Мы працуем над тем, что ты не сука! Штока, а ну взял лопату. Я стараюсь, хлопцы, чтобы там и там и там Лучше идите за тобой. Забирать есть а кому. Да забирать то камеру. Нет, Вы знаете, что мы плотно не, не, не А вот это медали себе цеплять. Я тебе их по вместе за лавой. Да, Понял. Куда я покажу тебе? Ты приберешь скрестер? Вот скажешь, конечно, условно у тебя забрал бы. Понял. Да. И покинь, пожалуйста, пределы. Понял.